Всем привет, ребята! Сегодня мы поговорим про то, как поменять замок. Ну, не совсем замок, а фиксатор двери. Знаете, бывает частая проблема на BMW, то, что умирает фиксатор. Вот, кстати, это он. Вот так он выглядит. Это старый, я его уже снял. И видите, он болтается, короче, уже не рабочий, не работоспособный. Не знаю, можно ли его починить, может быть, кто-то чинит. Если вы знаете, такие видели дела, напишите об этом в комментарии, почитаю, будет интересно. Это вот у нас новый, оригинальный, совершенно оригинальный и совершенно новый фиксатор. И сегодня будем его ставить. Я уже здесь вот подразобрал, снял. Вот это вся она откручена, видите, здесь нету этой штучки, панелька, саморезики, все открутил. Сейчас я вам поподробнее покажу, как чего это сделать, если вдруг вам понадобится такая процедура. Сейчас вот я только пытаюсь распаковать новый фиксатор, просто покажу, что новый он не болтается. Новый он прям, вот, видите, новый, жестко, никаких люфтов, ничего, то есть он вот так вот должен выглядеть. Original BMW. Все дела. Стоит он что-то там 2600, что ли, 2700. Ну, по-разному там, в зависимости от магазина. Ну, так вот, ориентировочная цена. На сегодняшнее число, не знаю, там, что будет через год, через месяц. Сегодня он где-то стоит 2600. А старый вот, он в свободном падении. Конечно, так, не падать. Разница есть в материалах, я вижу. Вот это старый, оригинальный, тоже, видите, BMW. Он такой, какого-то такого желтоватого, золотистого цвета металл. А здесь именно блестящий, уже такой, как алюминиевый. Но тоже, вот видите, оригинал BMW, присутствует значок. Небольшая разница уже как бы в запчастях есть. Вот многие спрашивают, есть ли разница в старых запчастях и в новых. Все-таки она есть. Дверь у нас не держится, потому что я уже снял фиксатор. И для начала расскажу, как все я делал. Значит, мы откручиваем. Вот здесь вот заглушка стоит одна. Еще одна здесь. Две заглушки снимаем, два винта торкс. Подковыриваем здесь вот эту... Здесь это регулировка такая вот, от фишки отщелкиваем, и там вот здесь тоже винт. Потом снимаем вот эту центральную вот такую вот декоративную планку. Она просто, видите, в пазах отщелкивается. На себя тянете, грубо говоря, и все. Только аккуратно. И здесь саморез, и здесь еще у нас саморез. Так, вроде ничего не забыл. И все, и потом дальше, вот видите, вот такие дырочки. Раз, два, три, туда пошли, это клипсы. И вся карта двери держится на этих клипсах. Мы просто их аккуратненько подсовываем туда что-нибудь и отщелкиваем. Ну, можно в магазине купить клипсодер, называется. Такая тема, довольно удобная и полезная. Дальше нам нужно будет брать карту двери. Вот в такое положение мы можем дальше не снимать, потому что у нас держится там тросик. Я отсоединил только вот фишку и фишку на колонку. Снимаем шумоизоляцию, ну чуть-чуть вот так вот ее отдираем. И вот так просовываем сюда руку до вот этого места, до сюда. Здесь же у нас присутствует два винта. Вот они крепятся, ну, здесь не будет видно. Вот тут и вот тут. Два таких маленьких, где-то они были, вот такого типа торкс с шайбочкой. И на них сверху еще резинка. Да, вот она. Резинка закрывает их. Здесь же у нас вот этот винт. Он у нас находится вот здесь. Его тоже выкручиваем. И все. То есть он у нас как бы снят. И самая сложность, что здесь дверь, вот здесь нет никакого отверстия. Приходится вот отсюда пролезть вот так рукой сюда. То есть вот это вот некая сложность. Допустим, вот для меня, на кого руки более-менее большие, будет неудобно. Вот надо кого-то очень гибкого попросить, чтобы он туда его просунул. Но, в принципе, я справлюсь, я думаю, сам. Да, ребята, это совсем непросто. Вот так вот рукой пришлось даже куртку мне снять, потому что, особенно сейчас еще холодно, блин. Вот так рукой сюда подлезть и вот это вставить, это вообще жесть. Вот у меня даже рука вот дальше, видите, не пролазит. Ну, я вот так вот изловчился и все-таки залез. И все, наживил, видите, на один. Он держится немножко, потому что он вот там изнутри. А здесь нигде, вот видите, здесь вы нигде не подлезете. Здесь моторчики находятся и все. Только вот снизу через это вот окошко.
Собственно говоря, дальше я прикручиваю вот этот еще сверху винт. Здесь фиксирую вот этим винтом. И все. И главное собрать все обратно, ну, приклеить шумку, чтобы все было четко. Это основной момент, чтобы ничего не поломать. Также вот клипсы, которые находятся с той стороны, они вообще идут по мануалу одноразовые. Так что будьте готовы, что они поломаются, и вам придется купить новые. Давайте проверим работу его. Он должен фиксировать в двух положениях. Вот в самом широком он работает сейчас и в среднем. Ну и также дальше на закрывание. Ну, у нас сейчас просто все болтается, но видно, что он фиксирует. И это уже радует. В принципе, ничего сложного нету. Единственное, я говорю, вот это подлезть и закрутить, зафиксировать. Потом сразу не затягивайте эти гайки. Сначала наживите этот, поставьте. И потом уже, когда, ну, откалибруете, то есть по высоте, немножко, чтобы он наискосок не стоял, чтобы он более-менее ровно был, закручивайте вот эти винты. Все готово, все собрал, покажу вам немножко. Первое положение, дверь держится, да, и второе. Ну, пока еще новый, прям не разработанный. Но никаких скрипов, ничего нету. Можно сюда, конечно, добавить смазку чуть-чуть с этой стороны и с той, с тыльной. Но на самом деле не нужно, я даже думаю. Как бы на усмотрение владельца. Потому что там резинка, и она, то есть все соприкасающиеся части, они там не должны так как-то смазываться довольно сильно. Там они изнашиваются только уже от старости. Если она уже износилась, никакая смазка уже не поможет. Также пыльничек не забывайте вот одевать. Он закрывает эти болты, скажем так, чтобы туда грязь не попадала, чтобы все легко потом откручивалось. Планка здесь. Пистончик, ну вот это заглушечки такие здесь, ну и вот, собственно говоря, все, вы видите сами. Из таких моментов, которые, скажем так, вам, ну, какие-нибудь трудности, да, это вот сам просунуть, снять легко, то есть вы его открутили, он так выпал, вы поймали рукой, вытащили, а именно вот туда просунуть, да, вот с этим могут быть небольшие траблы, ну не просто, там вот такая вот дверь такая непростая, могли бы дырку сделать на самом деле. И еще по моменту по пистонам тоже смотрите, и вообще я советую запаситесь сразу, потому что, ну, они ломаются, серьезно, они ломаются постоянно. И отвертки, вот в эти в пазы, где заглушки, тоже там отвертку намагничивайте лучше, потому что открутить-то легко, он выпал винтик и все, а вот туда его обратно насадить и закрутить бывает сложно, в том плане он срывается, винтик падает и не попадает уже не в ту дырку, и вот тоже такая трудность бывает. Так что намагничивайте. Ну вот, в принципе, все такие фишечки я вам рассказал. На этом все. Если понравилось видео, ставьте лайк, задавайте свои вопросы в комментарии. И всем пока.